русская община стукачей. В Новосибирске за поддержку многодетной семьи мигрантов их натравили на депутата Наталью Шишкину и правозащитницу Анну Тажееву. Преследования, анонимки, суды, штрафы. Патриоты-общинники доносят на русских тоже. В Перми уже 2 года продолжается война против строительства мечети. Подключилась русская община и другие организации. Местные жители устроили оскорбительную для мусульман грязную провокацию. Слепили снежных баб, укутали их в никабы и повесили таблички с гнусными надписями: «Согласно в гарем с холодильником», «Утеку с мастурбеком», «Охлажу пыл любого мигранта». Вот вам и вся многонациональность и поликонфессиональность России. Лига свободных наций. Подпишись на канал, сделай шаг навстречу свободе народов.